Всем привет! Рада, что зашли ко мне в гости. Меня зовут Лариса, и живу я на нашем зеленом острове, который называется Ирландия. Сегодня у нас 5 градусов, довольно-таки прохладно, дождя нет, но как-то очень сыро. Поэтому мы сегодня решили разжечь камин. Точнее, не камин, а буржуйку. Решили погреться. Все мне пришлось убрать, все мои цветочки. Но не все, некоторые остались. Кто смотрит мои видео, знает вот это вот место около вот этой буржуйки, где стоят мои цветы. Они тут стоят и на полочке, и на самой буржуйке, и вот здесь вот внизу. Ну, кто смотрит, тот в курсе. И вот сегодня я вот все убрала. Ну, естественно, когда мы жгем камин, я убираю все цветы. И сейчас сижу и думаю, боже мой, а как мы раньше жили без цветов? Ведь когда-то здесь у нас не было цветов. Вот так вот все и смотрелось. Так пусто, непривычно. Ну, зато и больше места как-то. Я даже думаю, как так вот раньше было? Голые стены. Как-то странно. Я уже сейчас не представляю жизнь без цветов. Конечно, если все это убрать, это какая-то коробка получится. Голая коробка. Цветы все-таки придают дому или квартире такой живой вид. Я вот даже сижу и думаю, что-то мне как-то тут маловато цветочков. Думаю, надо еще вот там вот под самой верхней полкой еще одну полочку сделать. Ну, там вот что-то много пространства у меня получилось, место пропадает. Думаю, надо еще одну полочку какую-нибудь все-таки сделать. Или повесить такую большую корзину. Сейчас продаются такие на Алиэкспрессе. И туда ставить мой большой папоротник, платицериум. Он такой, как паук, размашистый. Я думаю, он там прекрасно впишется. Вот, наверное, надо будет этим заняться. Присмотреть какую-нибудь корзиночку, купить и все-таки поставить туда свой папоротник. Ой, если слышите, у нас там колокола. Не знаю, слышно или нет, это у нас рядом церковь. Сейчас колокола бьют. Не знаю, слышно или нет. Не знаю, что там такое происходит. Что это они там отбивают. И оставила я здесь вот эти вот папоротники. Все убрала, в основном, первый ряд. Здесь вот оставила, просто уже некуда ставить. Как бы. Но они у меня такие живучие, непривередливые. У меня тут есть такая вот пшикалка. Я их время от времени вот так вот брызгаю. Но брызгаю не на сами цветы, а сверху. Сильно их не мочу, чтобы они не сварились. Воздух, потому что довольно-таки такой жаркий. Здесь жарко, здесь, наверное, больше 30 градусов точно. Чтобы они не обварились, я их сверху только брызгаю. Ну и эти тоже обрызгиваю время от времени. И так в течение дня приходится брызгать, потому что все я не могу цветы убрать. Просто некуда все убрать. Я и так их уже расставила, где могла, и на кухню отнесла, и к дочке в комнату. Короче, все они у меня разбросаны. Это, конечно, немножечко проблемно. Когда много цветов, конечно, мы не можем часто греть
камин, потому что каждый раз, каждый день там или через день я не могу эти цветы постоянно туда-сюда носить. И поэтому, если уж мы уже собрались топить свою буржуйку, конечно же, я убираю цветы, и тогда уже мы греем целый день, как бы с утра и до вечера. Хочется просушить весь дом. У нас вот тут стоит вот такой вентилятор. Он немножко воздух гоняет, так, чтобы теплый воздух из комнаты выходил туда в коридор и в другие комнаты. Но я скажу, сами, когда мы ходим туда-сюда, мы лучше этот воздух гоняем, чем этот вентилятор. Ну, все же, какой-то эффект от него есть. Вот так вот пусто, непривычно. Было у меня в прошлом году, была точнее такая неприятность. Я убрала цветы, но не все. И некоторые колотеи просто вот сюда вот подвинула к этому столику, вот здесь вот поставила. Я, конечно, их обрызгивала, но им это не понравилось. Слишком жарко было, и они немножечко у меня подсушили листья. Даже немножечко, это мягко сказано, довольно-таки сильно подпортили листики. И больше я так не делаю. Конечно, колотеи и алаказии я выношу отсюда. Обязательно оставляю только вот эти. Но эти довольно-таки там высоко растут. Как бы до них особо жар там не доходит. Может и доходит, но не так жарко все равно в любом случае там. Фикус, он такой непривередливый. У него все вообще хорошо. Я его тоже обрызгиваю постоянно. И вот некоторые папоротники я отсюда убрала. Потому что этот асплениум, да, по-моему, не асплениум. Может, асплениум. Ну, венерин волос, в общем. Вот он не очень любит у меня жару. Там очень нежные такие листики. И поэтому я его убираю. Ну и некоторые другие. Венерин волос я тоже один так испортила. Самый первый, который у меня был. Мало того, что он стоял в жаре, я его еще вовремя не полила. Или не полила. И он у меня подсох. Ну, точнее, даже не подсох, а, в общем, погиб. Пришлось его выбросить, потому что там уже смысла спасать что-то уже не было. Он весь высох. А вот этот вот, кстати, папоротник, он такой красивый. Я вам скажу честно, по секрету. Он так пахнет кошкой. От него запах кошки. Я раньше вот не понимала, я когда его принесла домой, я еще думаю, что такой запах странный. Думаю, может, мне кошка где-то написала. Ходила по всем углам, искала. Думала, мало ли там она что-нибудь наделала. Но нет. Потом подошла к этому папоротнику, а это от него такой запах. И он постоянно так пахнет. Прямо такой вот запах кошки. Как ни странно. И не думайте, она в него не писала. Это точно. Просто вот он так пахнет. Он такой странный и пахучий. Вон, видите, как у меня растения стоят. Все вот так вот понапихала, к дочке принесла. Ее стол заняла. Ну а что делать? Греть дом-то надо. Ну, вот какие-то цветочки я здесь поставила. Стоят тут. Какие-то цветы сюда на кухню принесла, поставила. Стоят они у меня тут. Вот эти вот мои колотейки. Они такие нежные, они любят сушить листья.
Вот это вот у меня была в прошлом году засушена. Сейчас, слава богу, она надавала много новых листьев. И поэтому старые некрасивые я в основном все срезала. Вот ее я сильно подсушила. Ей очень не понравился такой вот жаркий воздух сухой. Поэтому все они мне сейчас вот здесь вот запрятаны подальше от жары. Очень уж я за них переживаю. Вот здесь вот у меня цветы теперь стоят. Летом я эту верхнюю полку освобождала, чтобы не жечь лишний свет. Но сейчас уже лампу сюда поставила. Как бы уже все тут поставлено, все горит. Место не пустует. Цветов много, все надо куда-то на зиму их размещать. С окошек скоро придется все убирать, потому что там им будет холодно. Поэтому ставлю куда могу на зимовку. Вот эта полочка тоже у меня теперь рабочая. Летом поотдыхала и хватит. Вот так вот. Лампы у меня не яркие. Думаю, вот здесь вот внизу, тут вот поставить одну большую и поярче. А одна у меня вот совсем что-то тусклая стала, перегорает, наверное. Не нравится мне этот цвет. Будем что-то думать. Что-то поярче надо. Ну вот снимаю я сегодня это видео. Я думаю, что многим это что-то объяснит. А то я каждый раз вот показываю вот этот вот, что у меня камин, что у меня цветы. Некоторые не понимают, наверное, как это камин, а на нем цветы, и как это все вот работает. А вот так вот и работает. Когда мы жгем камин, а жгем мы его сейчас не часто, потому что я говорю, я не могу каждый раз цветы носить туда-сюда. Последний раз мы его грели где-то месяц назад. Но сейчас уже скоро уже зима, точнее в ноябре. У нас уже зима началась. По ирландским меркам ноябрь это уже зимний месяц. Это в России декабрь первый зимний месяц. У нас в Ирландии 1 ноября это уже зима. Поэтому камин придется теперь греть, наверное, почаще. Ну, я думаю, что раз в неделю, может быть, точно. Раз в 1,5 недели. В зависимости от погоды. Конечно, если будет холодно, то придется почаще. Ну, в любом случае, чаще раза в неделю мы греть не будем. Потому что это хлопотно, довольно-таки цветы туда-сюда каждый раз таскать. В этом немножко, конечно, есть проблема. Когда цветов не было, тогда и камин жгли чаще и могли каждый день сжечь. А сейчас жгем реже и немножечко, когда такая погода сырая на улице, чувствуется все-таки запах такой влаги. В Ирландии это у нас все в основном сырые дома, потому что постоянно дожди. Греть надо часто. Ирландцы даже летом жгут камины. Но сейчас вот мы вот уже не можем так часто жечь. Но у меня есть еще батареи. Я всегда говорю, что у нас нет отопления. Некоторые люди, опять же, не понимают, спрашивают, а как это у вас нет отопления, если у вас батарея есть? Да, у нас батарея есть, но у нас нет центрального отопления. Такое, которое работает с утра до вечера и ночью. Мы сами включаем батареи. У нас есть ойл. Мы покупаем, заказываем. И когда надо, мы их греем, эти батареи. Включаем, но опять же ненадолго. Где-то я включаю с утра, когда детей поднимаю. Полчаса батареи греют. С ночи хочется, чтобы... После ночи хочется все-таки, чтобы, ну так, дом был по суше. И вечером, перед сном, тоже, чтобы тепло было ложиться, раздеваться. Ну, а днем как-то вроде и не холодно. Мы все время в движении, туда-сюда. Как бы нормально. В общем-то, греть не надо. Ну, пока не надо. Если, например, будет минусовая температура, то, конечно, будем и днем греть. Ну, вот такие вот дела.
такие вот у нас батареи. Вроде как бы они есть, и в то же время толку от них особо и нет. Чтобы их постоянно греть, это надо очень много денег. Даже богатые себе не могут позволить греть постоянно батареи. Все экономят, потому что это очень дорого. Очень дорого. Вот шарик у нас еще с Хэллоуина валяется. Хэллоуин мы не празднуем здесь в Ирландии, но конфетки детям раздаем. Ну и шарики я люблю. Еще осталась такая-то память Советского Союза, как праздники, значит, надо шарики надувать. Еще у нас на веранде там висят. Я их вынесла с комнаты и повесила на веранде. Прикольно очень смотрится. Ну вот так я здесь шарики повесила. Классно получилось. Когда с кухни смотришь, здорово смотрится. Ну вот такое у меня сегодня видео. Муж спит, дети ушли, поэтому тихо. Я решила воспользоваться моментом. Посидеть здесь, погреться. И потом еще цветочком. Лишний свет никогда не помешает. Потому что в этой комнате мы здесь вечером не сидим. Только муж здесь перед работой, когда работает в ночную смену. Он здесь с часов 10 до 10:30 сидит. И вот свет у него горит. Нет, вру. С 10 до 11:30 он здесь сидит. А так они только днем получают дневной свет. А так как сейчас уже темнеет в 5 часов, поэтому с 5 часов они здесь уже стоят в темноте. У меня такие спартанские цветы. Такие вот, живущие в темноте. Поэтому вот я здесь сижу, греюсь. А цветочки наслаждаются светом. Ну и вам заодно показала, как у меня тут дела обстоят с камином. Теперь вы будете понимать, как и что у меня здесь. А теперь еще у меня проблема будет с елкой. В прошлом году-то у меня цветов было меньше. Я их убирала, что куда тоже расставляла, что на кухню, что дочки. Сейчас цветов больше. А у меня вот там вот вместо фикуса будет стоять елка. Придется этот и фикус убирать. И какие-то цветы здесь с полки надо будет убирать. Потому что на полке у меня есть красивый Дед Мороз, олени. И хочется положить какое-то новогоднее украшение. А теперь это будет, конечно, проблемно. Слишком много цветов надо будет убирать отсюда с комнаты. Найти им место, чтобы поставить все эти украшения. Елку. Елку мы будем уже ставить скоро. В принципе, у нас уже здесь в конце ноября начинают украшать уже дома, улицы, квартиры. Люди уже совсем с ума сошли. Раньше числа 10 декабря ставили, а сейчас с каждым годом все раньше и раньше. В прошлом году еще декабрь не начался, а елки уже у многих стояли. И наш сосед, который живет рядом с нами, тоже, наверное, всю иллюминацию свою включил где-то, наверное, от числа 20 ноября. Так что и мы уже елку будем скоро ставить. У меня очень красивая елка с очень красивыми дорогими игрушками. Так что, когда буду наряжать, обязательно покажу всю красоту. Вы посмотрите и оцените. Но прежде чем ее поставить, надо будет все, конечно, здесь подумать, куда это все разместить. Цветочки это, конечно, замечательно, прекрасно, но есть некоторые проблемы, конечно. Ну ничего, ничего, мы их решим. И от цветов, конечно же, не откажемся никогда. Ну все, друзья, спасибо за внимание.
Не знаю, было ли вам интересно, может быть, было немножко скучновато. Ну, как есть, как есть. Спасибо, что зашли ко мне в гости, послушали меня. Всем пока-пока.